Добрый день, братья и сестры из Болгарии. Церковь в Ирландии «Живая вода». Поздравляю церковь в Варне на скале. Поздравляем пастора Геннадия. Поздравляем всю церковь, братьев и сестры, с вашим юбилеем 7 лет. И мы сейчас находимся в Израиле. За нами Мертвое море. И вот вспомнилось пророчество, которое говорится в Езекииле 47 главе, когда из-под скалы, из-под храма потечет живая вода в Мертвое море, оно становится, станет живой. И мы поздравляем церковь на скале, которую строит Иисус, который никакой ад не разрушит, что это жизнь Евангелия, это жизнь благой вести, которую вы несете уже 7 лет, чтобы она в следующие 7 лет еще сильнее была несена во всю Варну, во всю Болгарию, куда Бог понесет, чтобы эта жизнь, это спасение продолжалось. Во славу Бога, мы поздравляем вас, братья, мы любим вас и очень любим всем церковь, поздравления во всем. Во имя Иисуса Христа, и мы рады, что мы можем быть частью с вами и дружить с вами. И в этот праздник наше поздравление здесь, из Израиля и из Ирландской церкви «Живая вода». Мы любим вас. Благословлений вам. Благословлений вам. Родная солнечная Варна и воспоминания о каждом из вас, о вашей церкви. Хочу поздравить вас с этим замечательным днем, с днем рождения церкви на скале. И хочу пожелать вам Божьих благословений. Хочу пожелать, чтобы церковь на скале, она стала ковчегом для каждого человека, который вас окружает. Пусть Господь прилагает спасаемых в вашей церкви во имя Иисуса Христа. А вам хочу пожелать, чтобы вы возрастали в Господе, укреплялись им, чтобы вы больше и больше познавали Его любовь. Я благодарна за каждого из вас. Спасибо вам, пастор Геннадий, за ваше открытое сердце, за ваше доброе, любящее сердце. Слава Господу за каждого из вас и за вас. Спасибо, спасибо вам, что вы есть. И я верю, что мы встретимся, мы встретимся. Если уж не на этой земле, то с Господом мы 100% мы встретимся и увидимся. Слава за вас, Господу. Спасибо, спасибо вам, любимые, что вы есть. Аминь. Приветствуем вас. Привет вам с Южной Кореи. Мы хотим вас поздравить с 7-летием церкви и пожелать вам всего самого лучшего, любви, мира и счастья. Мы желаем, чтобы ваша церковь процветала и чтобы она была всегда наполнена божественным откровением. Мы желаем, чтобы слово Рема всегда приходило вовремя в вашу жизнь и жизнь ваших людей, которые посещают вашу церковь. Я желаю вам, чтобы вы были деревом посаженным при потоках вод. И пусть свет ваш светит перед людьми. Несите Христову любовь. Мы вас очень сильно любим. Мы любим вас и благословляем. Хочу поздравить церковь на скале в городе Варне с днем рождения. Мы рады, что мы познакомились, что мы имеем дружеские отношения. Мы желаем, чтобы ваша церковь росла, становилась крепкая и светила на всю Болгарию. Пусть вас Бог обильно-обильно благословит. Ценим дружбой. Дорогая церковь, поздравляю вас с днем рождения. Вы замечательные люди, которые зажигают многих своим огнем, стремлением делать дела Божьи и продолжают двигаться вперед. Я желаю вам, чтобы этот огонь продолжал гореть, загораться сильнее и зажигать еще многих людей и церкви вокруг вас. И я думаю, что то, что написано в Деянии о том, что церкви растут каждый день, это доступно нам сегодня. Я думаю, что если мы продолжим проповедовать Евангелие, продолжим принимать людей, которые обратились к Богу, продолжим готовить делателей и поддерживать тех, кто уже служит, мы увидим большой рост и умножение исполнения Божьего предназначения. Желаю вам много новых побед, свершения Божьих дел, наслаждаться Божьим присутствием и всегда побеждать. Увидимся на полях мировой жатвы. Дорогая церковь, Варня, пастор Геннадий, Наталья и все-все-все, поздравляем вас с этим прекрасным праздником, 7-летием вашей церкви, вашего служения. И действительно, вы огромное благословение для города, может быть, еще и не совсем даже представляете себе, насколько, но Господь знает, что Он делает и к чему Он ведет. Пускай Господь благословит ваш дальнейший ход, и пускай
обильная Божья благодать, она приумножается в вас, и вы преизобилуете любовью, радостью, силой от Духа Святого. И я хочу напомнить вам Матфея 5:3: «Блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. Пускай жажда по Богу в вас никогда не остывает». Порадуйтесь, и мы радуемся вместе с вами. Еще раз с Днем Церкви вас! Дорогие наши друзья, шалом! Мы рады поздравить вас с этим замечательным праздником, праздником, семилетием вашим. Мы поздравляем пасторов, мы поздравляем церковь, мы поздравляем команду от нашей семьи. Мы очень рады, благодарны Богу за то, что мы знакомы, за то, что мы дружим, за то, что мы вместе периодически ездим друг к другу в гости. Это на самом деле очень приятно, очень радостно. Мы ценим и дорожим такой дружбой. Сегодня поздравляем вас с этим праздником. Желаем, чтобы Божье благословение было с вами, чтобы ваш успех, он был очевиден, чтобы то, что вы делаете, оно приносило не просто, не знаю, вам удовольствие, но изменяло судьбы людей, изменяло ваш город, изменяло вашу страну. Пусть Бог благословит вас во всех ваших начинаниях. Мы верим, что Бог, Он использует вас для своей славы. Он ищет открытые сердца. Мы видим в данном случае, что ваши сердца, они открыты. И пусть Бог вложит свои желания в ваши сердца, и вы исполните свое предназначение. Мы поздравляем вас, мы любим вас, мы ценим вами. И пусть Бог благословит вас. С праздником вас, дорогие наши друзья. Благословляем вас во имя Иисуса Христа. Аминь. Церковь на скале. Дорогая церковь на скале, город Варны, мы поздравляем вас с вашим семилетием. И хотим пожелать в этот день вашего рождения, чтобы в новом сезоне у вас было расширение ваших пределов, у вас был новый уровень славы Божьей, у вас было много исцелений, много чудес, чтобы у вас был рост, чтобы неверующие люди приходили и принимали Иисуса Христа, чтобы ваша церковь – это был город, стоящий на вершине горы, который светит всем и который не может укрыться. Она была известной своей любовью, она была известной своей страстью, радостью и посвящением Господу. Искренне желаем вам просто небес на земле. Лилечка. Поздравляем! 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 God's gonna bless you abundantly, and He's gonna renew His first love, and His calling, and His covenant upon your church. God bless you. 祝你们七周年快乐！祝你们结出更多更丰硕的果实！愿主的恩典一直与你们同在。Hola, Hallelujah. 아, 축하해요. 하나님께서 함께하는 귀한 교회 축복합니다. 감사합니다.